А вы скрипите ночью зубами? Наверняка вы скажете нет, но чаще всего это замечают не сами пациенты, а те, кто с ними живет. На утро вы можете чувствовать усталость мышц или даже болезненность, а некоторые даже просыпаются от того, что им снятся сны, в котором они сильно сжимают зубы. Когда в бессознательном состоянии мы сжимаем зубы, закрываем челюстью, мозгу хочется ощутить равномерное смыкание, но у большинства людей прикус неправильный или есть легкая скученность. Поэтому при закрывании в бессознательном состоянии мозг, к сожалению, не может расслабиться. Он пытается прокусить или стереть те контакты, которые ему мешают. Ортодонт может поработать с прикусом и привести к равномерному смыканию, чтобы лишний раз ничего нервную систему не раздражало. А привычка сжимания зубов либо ушла полностью, либо заметно ослабла. И у 95% моих пациентов было именно так. В целом, сжимание зубов – это мультифакториальный процесс. Мы, стоматологи, можем убрать лишь одно звено из этой цепи. Мы можем добиться равномерного смыкания, а убрать напряжение из нашей жизни, к сожалению, мы не можем.